очередной сегодняшняя наша встреча посвящена последним событиям, которые происходят в нашей стране, и в частности в столице, в городе Киеве. И не только, должен вам сказать, почему? Потому что если отслеживать вот, СМИ, телепередачи, информационный повод, Значит, такая ситуация, в общем-то, как цепная реакция в разной степени распространяется по всей стране. То есть давным-давно забыты первые требования Евросоюза, таковое было, с этого начинались, давным-давно забыты вещи, которые связаны, предположим, с определенными личностями, то, что было в начале. Да? И на сегодняшний день... Э Выставляются абсолютно, абсолютно требования, не связанные с нормальной жизнью в стране. Абсолютно ищутся какие-то поводы определенные, а последние события на Грушевского, этому предшествовали и предыдущие вещи, там возле кадмина и все то, что там происходит. Но говорит, то, что на сегодняшний день происходит в, на, в Киеве. На улице Грушевского это просто недопустимо. Это просто недопустимо. Полнейшая безответственность за действия, которые происходят. Нет сегодня того, кто может за эти действия ответить. Поэтому вашему вниманию предлагается сегодня, я его сейчас зачту, это звернение президии Днепропетровской областной рады до президента Украины, кабинету министров Украины, политических сил и громадян. Сегодня не может политика делаться только в столице, в городе Киеве. Не может. Хотя со многих источников звучит информация, и я не буду ее как бы характеризовать, но звучит со слов тех же Киевлян. Со слов тех же Киевлян. Но, по крайней мере, это уже абсолютно неконтролируемая ситуация, и мириться с этим просто-напросто нельзя. Звервление президента Днепропетровской областной рады до президента Украины. Кабинету министров Украины, политических сил и граждан. Президент Днепропетровской областной рады высловляет свое глубокое обладание с приводу поточных действий у столицы нашей державы мистики. Учасники вуличних сутичів 19-20 січня остаточно перетнули межу між мирними протестами та масовими зворушеннями. Те, що відбувається сьогодні за межами законності та моралі, зухвалі та небезпечні дії незаконних воєнізованих формувань, руйнування пам'ятників, заклики до повалення конституційного ладу в країні, все це не тільки підриває громадський порядок. Але й становить загрозу незалежності та територіальної цілісності України, а значить спрямована проти України, проти її народу. Вже сьогодні ясно, що опозиційні лідери, які протягом двох місяців штовхали та штовхають людей на протистояння, не здатні керувати ситуацією. Тепер, коли контроль над антидержавницькими діями перейшов, до найрадикальніших націоналістичних угруповань, ці лідери ховаються за спинами людей, яких вони закликали до протесту. Вони сьогодні намагаються відхреститись від ситуації, яку створили власними руками. Від імені наших виборців, жителів Дніпропетровщини, ми рішуче засуджуємо дії екстремістів та безпередальних політиків. Ми не дозволимо групі. Оскаженілих бойовиків розвалити Україну. Україна у нас одна і іншої немає. Тому ми заявляємо про підтримку політики Президента України та його виважених дій у ситуації, що склалась. Закликаємо вас, пане президенте, застосувати всі законні засоби та методи для захисту Конституційного ладу в Україні та повернення ситуації в законне русло. Вважаємо, що усі засоби, які передбачені Конституцією та законами України у сьогоднішній ситуації є прийнятними. Винні у громадських безладах, як учасники, так і організатори, повинні понести покарання, на яке заслуговують. Ми звертаємось до Кабінету міністрів України із закликом вжити всіх заходів щодо забезпечення роботи економіки країни, всіх державних органів та установ. Об'єктів життєзабезпечення, комунального господарства, соціальної сфери. Ми повинні не допустити негативні впливів політичної дестабілізації на економічну ситуацію в країні, безпеку та добробут громадян. Ми звертаємось до лідерів опозиційних політичних сил. Саме на вас відповідальні за ситуацію, що склалась. Саме ви роздмухували протест, радикалізуючи настрої мітингувальників. Та, врешті-решт, привели екстремістів до керівництва протестами. Єдиним виходом для вас сьогодні є покаятися перед людьми, яких ви підбурювали, та відповісти за організацію масових заворушень перед законом, Богом та людьми. Ми закликаємо всі політичні сили України, всі громадські діячів та громадян діяти в виключно у правовому конституційному полі, Суспільству необхідні діалог щодо всіх проблемних питань. Але такий діалог повинен відбутися виключно на принципах законності, громадського миру та стабілізації. Дніпропетровська область, провідний індустріальний центр України, наша позиція, промисловість повинна працювати, робітники отримувати заробітну платню, пенсіонери отримувати пенсії, громадяни України повинні бути соціально захищені. Все это возможно лишь за умови политической стабилизации держа Уважаемые коллеги, вот подготовлено такое заявление. Значит, я хотел бы с вами его обсудить и, соответственно, попросить поддержки. Поддержим это обращение президента Булсовета, потому что... О том, что это будет происходить, мы с вами говорили еще в декабре на президиуме, и мы вас об этом предупреждали. Мы там рассусоливали евроинтеграцию и так далее. Теперь мы видим две простых вещи. Верховная Рада Украины принимает законы, которые абсолютно соответствуют европейским стандартам и американским. Европа и Америка нам рассказывают, что мы ограничиваем чьи-то права, свободы там и так далее. То есть Опять же, наши оценки, наши оценки, они сделаны абсолютно правильно, и мы поддерживаем. Их. Но вот это вот обращение, оно, наверное, должно было быть еще после 1 декабря, потому что всем понятно, что к этому все шло. И вопрос второй, который бы мне хотелось все-таки обсудить. Ну, то, что мы здесь обвиняем оппозиционных лидеров в том, что они народ, так сказать, подстрекали на... Беспорядки это все понятно. Днепропетровщина, Харковщина, Донецк. Те регионы, которые сегодня Работаешь. делают экономический потенциал нашей страны, те регионы, которые сегодня формируют государственный бюджет, а? и за этим следуют все социальные программы, которые мы обязаны вместе с вами реализовывать и которые инициировал наш президент Виктор Федорович Анатольевич, работает нормально. Те попытки, которые... В данных регионах проходят под вот, эгидой Евромайдана. Ну, Никополь 5 человек, Непрозоржинск, 7 человек, не про в лучшем случае 40 человек. Ну человек я видел, И практически одни и те же, то есть это уже как семейный клуб, которые приходят в назначенное время от и до постоять с флагом, высказать об одном и том же, и все. Пошла попытка по проспекту Гагарина, по студенчеству. Студенты высказали, опыт. идите, не мешайте нам учиться. Не все, к сожалению. И сегодня мы должны э, в том же обращении, я считаю, уже в начале президиума, более э, реально оценивать ситуацию. Сегодня уже не попытка, сегодня уже действие да. связано с государственным переворотом. Конечно. И мы должны об этом сегодня говорить, и правильно сегодня было и разъяснять людям. Что за этим может последовать? Шиман Леонид Николаевич, генеральный директор научно-производственного объединения, Павлоградский химический завод, главный конструктор ракетных двигателей, твердого ракетного топлива, доктор технических наук. Герой Украины. Герой Украины. Я хочу сказать, что сегодня идет речь не о выборе Украины, Евро, э, Евросоюз или таможенный союз. Сегодня речь идет о свержении власти которая пришла законным путем в 2010 году. И те люди, которые на сегодняшний день были не этой властью во время выборов, пытаются эту власть забрать незаконным на сегодняшний день путем. С помощью кого? На сегодняшний день, по сути дела, ряд посольств финансирует пребывание на Майдане, и бессознательных граждан, которые, по сути дела, пытаются на этом дело заработать, и людей, которые пытаются прийти к власти. Почему? Потому что на сегодняшний день идет выбор Украины, по сути дела, за будущее. Будет вообще страна существовать Украина или не будет? Или эта страна будет разделена как Югославия на 4-5 государств, которые потом как более мелкие страны могут свободно поглотить любые бизнес-структуры Соединенных Штатов Америки, Европейского Союза и других стран, которые захотят в этом деле участвовать. Вот об этом, по сути дела, сегодня нужно объяснять людям, что сегодня Майдан проплачен, что проплачивается этот Майдан структурами Соединенных Штатов Америки через фонды различные. Почему студенты вышли 21-29 ноября? Потому что они зависимы от этих фондов, потому что они получают гранты, потому что через эти гранты они, по сути дело живут. И, по сути дела, попросили их отработанные гранты выйти, высказать свою позицию или их позицию на Майдан. Вот ну, это, это, первое, что началось. Теперь посмотрите, с чем выходили на Майдан в начале ноября. Вроде бы как с хорошей идеей, хорошая жизнь, молодежи. Учиться нужно в Евросоюзе, более высокая культура, более высокие, будем так говорить, требования к законодательной базе. Теперь смотрите, в Украине сейчас приняли Аналогичный примерно законодательство, как Евросоюзе. Все наоборот, говорится, нет, это сегодня не соответствует, жандарское э, государство, нас хотят лишить свободы, воли и так дальше. Посмотрите, просто сравните кадры, которые были две недели назад в Гамбурге э, в Германии. Вышло 12-15 человек и начали выставлять свои требования, которые не, не являлись свержением власти, по сути дела. Что сделали в данной ситуации э, немецкое правительство? По сути дела, но потребовало выполнения закона. Вышли полицейские, забрали, посадили, наказали, лишили. И это законодательство Европейского Союза. Посмотрите Соединенные Штаты Америки. Женщина случайно переехала полосу около Белого дома, который запрещает проезд там обыкновенным автомобилем. Что сделал полицейский? Выстрелил, убил, лишил ребенка четырехлетнего своей матери. Все нормально, видите? То есть у них это можно, а у нас на сегодняшний день, посмотрите, убивают наших детей, по сути дела, которые служат в внутренних войсках. И все, нам ничего не происходит. Палят машины, засрали, извиняюсь за выражение, Киев, лишает имиджа Украины как государственного, как нормального. И мы спокойно на это реагируем. Поэтому моя поддержка сегодняшнего заседания президиума областной рады заключалась в том, что я не просто поддерживаю, я настаиваю на том, чтобы людям давали как можно больше разъяснений, что на самом деле происходит на сегодняшний день на Майдане, почему те или другие силы выступают за свержение власти, кто им это оплачивает. Юрий Николаевич, депутат областного совета. Скажите, ваше видение ситуации и ваше отношение к обращению, достаточно ли оно, готово ли оно, ли что бы вы добавили от себя? Украина находится, по сути дела, у черты. Те политические силы, а я бы назвал безответственными, антиукраинскими политическими силами, развязали, по сути дела, или в полной мере можно сказать, что Украина находится на грани гражданской войны. И поэтому сейчас в этой ситуации необходимо просто встать всем народам и сказать «нет» тому, что происходит сейчас в Киеве, тем силам, которые рутся к власти любой ценой и те, которые хотят погубить Украину. Я обеспокоен очень этой ситуацией и считаю, что сейчас уже наступило время для действий. Для действий властей, которые должны употребить власть так, в соответствии с законодательством Украины. Потому что нарушается, говорят, права человека. А скажите, пожалуйста. Сколько их там на Майдане? Ну, за пределы Майдана. А, а что такое народ Украины? Это миллионы людей, это более пол, половины людей, которые, которые, безусловно, я уверен в том, что осуждают такие действия. Есть угроза независимости Украины, есть угроза раскола Украины и раз, хотят раздербанить ее. И в этом, безусловно, я считаю, огромный вклад делает западная цивилизация, Соединенные Штаты Америки и, и Европа которые заинтересованы в том, чтобы Украина вошла в состав ассоциации. Они заинтересованы в том, чтобы уничтожить экономику Украины, особенно область наша, Днепровская область. Экономически мощная область, какая промышленность. Вы понимаете, что такое будет, если мы пойдем в Евросоюз и нам не дают никаких гарантий в том, что эта экономика будет работать никаких гарантий. Они сейчас заинтересованы в том, чтобы Украину проводить предаток. и еще Украина разменная карта Запада в борьбе против России. Все это направлено в том числе и против России для того, чтобы приблизить, так сказать, вот Евросоюз к границам России. Ведь никто же не говорит, что Евросоюз Евросоюз – это не только экономическое объединение, а это еще военно-политическое объединение. Что у Евросоюза есть своя стратегия военная, есть свои вооруженные силы. Поэтому не получилось с НАТО. Сейчас они пытаются это сделать через, через Евросоюз. Это очень опасная тенденция, и я очень боюсь, что Украина может заложником быть вот этой борьбы за, это, за Россию против России по сути дела, понимаете? Поэтому Ситуация крайне сложная, и я считаю, что вот люди должны четко знать правду обо всем, ибо средства массовой информации очень односторонно освещают эти события.